что-нибудь, какие-нибудь прикольные моменты. Я потом, может, вложик сделаю первый. Куда это? Блог. Хоть куда, но для себя, в контакт, на стену. Пилотная серия — это как? Значит, первая, пробная. Значит, пробная. Ты заводишь меня в глупое положение, потому что ты даун. Когда смотрел этот первый раз порнуху с пилотками, это тоже, прям, была пилотная серия с пилотками. Ничего себе, она тебя длинная. Я как, когда трусы снял, мне так тоже сказали первый раз. Согласись с тем, что когда они говорили второй раз, уже было не так. Да. Первый раз они были как-то обычные. Вот понимаешь, это как с сексом. Лучше первый раз с мужчиной, второй раз уже не так. Да. Или нет? Не знаю, у меня не было секса. Блин, столько прикольных записей профукал. Вон, смотри, прямо если смотреть, ну... Остановка, короче. Вот. Ага. Я знал этот прикол. Ты меня снимаешь, я толстая на твоей камере. Ты меня снизу снимаешь. Смотри, допустим, я могу с вами поздороваться, а со мной поздороваться в ответ. Ага. Видел его руку, я. Блин. Привет, мальчишка. Кто лучше, Сельтамак или Уфа? Кто лучше? Хорош, брат. Нет. У тебя длинный штатив. Ну, когда я штаны снял первый раз, мне тоже так моя девушка сказала. Штатив? Да. Потом ушла от тебя? А потом ушла и сказала то, что лучше. Когда мне звонит сестра, люди какие-то, я радуюсь. Вот я радуюсь, вот сними, как я радуюсь. Что лучше? А сейчас мы ходим по городу Сельтамак. Этот город Сельтамак, ты тоже ходишь по городу Сельтамак? Да, прикинь, ну уже часть поселка какой-то, поселки уже. А вот опять в городе. Поселок ушел. Вот вернулся. Все, иди нах. Как вы считаете, какой город лучше, Сельтамак или Уфа, и почему? Сельтамак? Уфа тоже неплохой город, но Сельтамак хороший город. Сельтамак лучше, правда? Может быть, лучше. Ну что такого нет? Ты же ел с этим, как его, с морковкой. Это там чеснок? Нет, я ел с морковкой. Нет, кто-то прям кто-то рыгнул. Да, кто-то рыгнул. Кто рыгнул? Чур не я. Нина! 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 Чеснок! Чесночек! А как вы считаете, Сельтамак лучше или Уфа? Спасибо! Под шум прибоя это лето не вернуть уже, я знаю. Но когда печаль моей душе, я вспоминаю. Ялта, парус, в этом мире только мы одни. Ялта, август, и мы с тобою влюблены.